А подожди, закладку кухни сегодня на кухне получили, да? Через Барбик зайдешь. Да, Саша общался, да? Не. Блядь. А чё ты не выбираешь? Я с сентября стал с этим, с шефом, блядь, позвони Саше, ну могу я сейчас позвонить, блядь. Чтобы никакой информации не давали, блядь. Только уже немано. Блядь. Который... Вкратце объясню о ситуации, которую вы только что увидели. Это тот же парень, которого заскамили на деньги в Будабич. С нашей помощью ему все-таки выплатили зарплату. Сейчас я видел. Вот э, два дня стажировочных mm -hmm. по 1000 гривен mm -hmm. и два дня по 1400. 4800 за двоих и mm -hmm. в целом 9 часов. Пожалуйста, mm -hmm. пересчитайте и мы уже закрыли этот вопрос. Тогда это была сумма там около 8 тысяч. Вместе с его женой они несколько смен не дополучили. Сейчас сумма 9 тысяч, но в ля -Камбале. Он также был уволен несправедливо и зарплату ему не выплачивают. Я его попросил 6 числа, когда он пришел за зарплатой, снять вот это видео, которое вы только что посмотрели. Он с су-шефом поговорил, потому что шефа не было на работе. И сушеф сказал ему, что я такие вопросы не решаю. Я как бы позвони шефу, он должен типа сказать тебе, что по поводу твоей зарплаты. Шефу он не может дозвонить он тупо не берет трубку, игнорирует его, и он от коллег услышал заявление, что, ну, якобы шеф распорядился ему зарплату не выплачивать, походу у шефа на его зарплату уже есть планы, 9 тысяч он себе решил прикарманить, и я думаю, он там не единственный, кого он уволил без зарплаты, соответственно, какую-то крупненькую сумму он там, возможно, себе прикарманит, я, опять же-таки, никого ни в коем случае не обвиняю, это мои только подозрения они не подкреплены никакими фактами но то что мы видим выглядит именно так и то что уже происходило не раз соответственно я призываю вас повлиять на эту ситуацию, у нас, благо, есть такая возможность. Мы можем как бы своим напором и максимальной оглаской этой истории хотя бы заставить их подзадуматься. И как минимум мы не требуем ничего. Просто выплатите людям их кровно заработанные деньги. Отдайте людям то, что они заработали. И живите себе спокойно дальше. Работайте и зарабатывайте дальше. Просто зарабатывайте не на людях, которых вы обманули, а своим трудом.